Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы с вами рассмотрим систему Xital 4T, ее комплектацию и сделаем с вами первый запуск системы. Что же входит в комплектацию? Инструкция, гарантийный талон, 2 выносных термодатчика, 3 кабеля длиной 10 метров для подключения выносных термодатчиков и считывателя ключей Touch Memory, непосредственно сама система Xital, выносная GSM-антенна, кабель для подключения аккумулятора аварийного питания, блок питания и мастер-ключ. Давайте запустим систему. Для того, чтобы установить систему Xital, сим-карту, вам необходимо открутить 4 шурупа с тыльной стороны. Мы предварительно их открутили. Устанавливаем чистую сим-карту без входящих и исходящих смс в слот номер 1, SIM1. С этого момента мы можем закрыть крышку. Подключаем шлейф. Выносные термодатчики и считыватель ключей Touch Memory устанавливаются на одном шлейфе. Каждый выносной термодатчик имеет свой адрес, поэтому не принципиальна последовательность их установки. Подключаем выносную GSM-антенну. Подаем питание на систему. Мы с вами видим начавшуюся индикацию на системе Xital. Данные 3 светодиода отображают уровень GSM сигнала. Этот светодиод показывает нам, что установлена и система работает на сим-карте номер 1. Этот светодиод будет указывать нам, что система Xital работает на сим-карте номер 2. Мы с вами ждем 2 минуты, ориентировочно. Когда на считывателе ключей Touch Memory оба индикатора будут гореть постоянно. Это будет сигналом для нас, чтобы совершить звонок на систему с телефона, который будет для нее основным. Система Xital автоматически запишет этот телефон в ячейку 00 смс и 10 дозвон. То есть вы становитесь для системы Xital основным пользователем. В данный момент система прописывает на сим-карте необходимые ячейки. Вот у нас загорелись с вами 2 светодиода. Мы совершаем звонок. Было 2 гудка. Система Xital сбросила звонок. На считывателе ключей Touch Memory ровное мигание зеленого светодиода. В данный момент мы можем сделать еще один контрольный звонок, после которого система обязана нам прислать быстрый отчет, как дела, в котором будет содержаться вся текущая информация о системе. Это температура по всем 3 датчикам. Первый датчик номер 1 встроен в системе, 2 термодатчика у нас с вами выносные. Кроме того, будет информация о состоянии реле, включены-выключены, о состоянии охранных зон, о наличии напряжения 220 вольт. Мы услышали 3 гудка.
после чего система сбросила звонок. И в течение 15-20 секунд нам приходит СМС, которая содержит всю вышеизложенную информацию. С этого момента вы являетесь пользователем и основным владельцем системы Xital. Чтобы изменить номер основного телефона, его нельзя изменить с помощью СМС настроечных, его можно будет изменить только переставив сим-карту в свой телефон и вручную изменив номер в ячейке 00 СМС. Далее мы с вами можем идти двумя путями. Первый путь. Мы можем переставить данную сим-карту в свой телефон. Там вы увидите ячейки, все которые прописал Xital, и сделать вручную в них изменения. Либо вы можете отправлять настроечный СМС, где N11 это номер ячейки, большая английская буква N обязательно, в скобках новое значение ячейки. Если мы говорим о 11 ячейке, это 01 СМС телефон, мы его прописываем полностью, +7 916 и так далее. Скобочка закрывается без пробела, пин-код по умолчанию, если вы его еще не изменили, 5 нулей. Либо второй пример. Делаем запись в ячейку номер 36. Это сирена. Нам нужно активировать сирену. Мы посылаем N большое английское 36 в скобочках единица без пробела 5 нулей, пин-код по умолчанию. Система обязательно должна вам прислать смс-ку подтверждение изменения в любой ячейке. Это обязательная функция системы. После того, как вы получили такое подтверждение, вы считаете, что изменения занесены.